Всем привет, сейчас все установлю камеру, да, нет, в общем всем привет, это мое новое видео, опять, да, я уже который раз снимаю сегодня видео, первое мое видео было в 4 утра, или пол пятого, да, пол пятого вроде, так что смотрите, да, хотя нет, я его не выложила, печаль, но я снова более... 10, что ли, больше, может, 15 видео за сегодняшнюю ночь. Ну, то есть у него ночь вообще не спала. Потому что завтра нам уезжать. А мне надо готовиться. И сейчас папа там спит, мама ушла. А я притворилась, что сплю. Так что сейчас мама придет только пол седьмого. И поэтому у меня куча времени. Сейчас 9 утра. Чтобы снять для вас кучу видео перед моим отъездом и вообще приготовиться. Так что вперед. Если вам будет интересно, то смотрите со мной, потому что будет такой хаул покупки за май. Да, сейчас практически середина апреля, ну, а, июня, практически, ну, десятые там числа. Да. Так что да. Но все равно я не поздно, так, наверное, решила, <решила снять хаул на май. Да, так что ладно. Ну, тут будет так немного всего. Скорее будет много моей болтовни, так тут будет всего лишь... раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять моих вещей. Так что да. Это будут только косметические покупки. Я вам потом расскажу еще о, мо... о моих одежда покупках. Их было ну, не очень-то много, но много. Да. Я все-таки шпаголик. Ну, в общем, начнем. Да. Итак, первые, наверное предмет, который мне понравился, это такое масло для кутикул. Ну, в смысле, на кути, да? Хорошее масло. Мне очень нравится, что оно как, она как, это масло как кисточка, а не как вот это пилюля. Как Без разницы, в общем, да? Но очень хорошее масло. Оно, главное, вкусно пахнет, реально хорошо увлажняет. Очень хорошее масло. Все, что могу сказать о нем то, что она идеальная, просто покупайте его, а не какое-то другое. Ариаль Париж. Мне очень нравятся такие два шарика. Прошлое масло, которое у меня было, оно было со вкусом, оно было со вкусом миндаля. Я вынула оттуда эти шарики. Но масло было действительно вообще ни, Пахло ужасно, как будто бы кого-то вырвала макаронами с кетчупом перемешанную с миндалем. Да. А это самое то. Следующий предмет это духи. Духи от Евроше. Я что-то всю зиму сидела на Евроше. И только потом до меня дошло, что нужно купить духи для от Евроше. Я их купила. Когда у меня они были уже, такие старые вообще. Так что я купила от евро 6 такие с ароматом розы. Реально вкусные. Просто о, блаженство. И я за май, смотрите, я за май почти использовала даже больше половины. Так что хорошие духи, реально советую. На лето они как раз. Ну, они у меня пошли на май. Следующая вещь, которая мне очень-очень сильно понравилась, она у меня была еще э, зимой, она тоже от Евроше, тут, кстати, несколько вещей от Евроше, раз, два, три, Чуть, пять вещей, Вторая, это ванильный корректор, но я его реально заметила только в мае, поскольку в мае было вот такое солнце, да, и мне надо было как-то прятать свою кожу, слава богу, никто не заметил, вот, он блестит, но под солнцем он не блестит. То есть под солнцем вообще не блестит. Никак. Да. Так что, круто. Он мне понравился. Я вот много использовала уже. Да, хороший корректор. И пахнет ванилькой. Для истинных ванили. Господи, ладно. Дальше это блеск для губ. Он мне был еще давно, Он, кстати, его подруга подарила. Он хороший, это, ну это третий. Еще моей одноклассницы второй. Келетный. Вкусно пахнет. Ну это тоже ничего. Ой. Короче, очень хороший. Я его почти всего использовала уже. Он маленький, удобный, компактный, вообще вместительный. Вместится в любое место. Что? Вместится в любое место. В общем, реально хороший, очень нужен, очень нравится. Лайк like all. Я его заметила только в мае, поскольку в мае не хотелось красить губы какой-то там помадой, блеском, а вот это вообще ее респект. Да. Так что дальше идем. Следующий предмет от, опять от Евроше. Это такая гигиенический гель, что ли, типа такого. Нет, это еще гигиеническая помада. Она такая красная, но в принципе на губах она э, не совсем видна. Да. Но она со вкусом малины. У меня еще была с но она была, у меня зимой. Да. А сейчас такая вот, как раз я купила на лето. Но в мае уже почти вот так вот она мне понравилась, что я вот тоже остатки я вот вымазываю. Да. Хороший. А тебе Люблю Евроше. Дальше. Следующая вещь опять, опять от Евроше. Это Смотрите, какая она маленькая, опять вместительная. Люблю вместительные вещи. Опять же, лески вот такие, вот всякие духи. Да, ну, это, конечно, не, не такие, но бывают маленькие такие флакончики Вообще. Вот. И тушь. А вместится вообще в любой кармашек. Это, посмотрите, а, тушь такая маленькая. Ее там много, кстати, еще осталось. Вот попробуйте. И uh, она, вы, смотрите, кисточка такая жирная, <свистая> пушистая, большая, длинная, вообще круто. Мне нравится ее название секси полп, Она хорошая, она черная и она прекрасно пахнет. Не, честно, никогда вот она расченила, чтобы тушь пахла. Но это пахнет! Не знаю, Евроше все это удивляет. Даже пахнущая тушь. Это, о! Осталось еще три вещи. Так, следующая вещь опять, опять будет от Евроше. кто то у меня немного такой это жирненький, надо как помыть его. Поскольку это... это гель, гель для губ. Он с модельным вкусом. Он э... увеличивает губы, честно. Он допустим, если можно набрать, накрасить губы просто блеском и вот его добавить, он же такой как бесцветный, и губы прям увеличивает. Даже если намазать под губу, то как будто бы ты ботоксом накачала себя, когда тебе всего лишь 11 лет. Так что, да, хороший, но сильно его поменять не советую, а то реально переборщите. Ну, как бы он визуально их увеличивает. Хорошие. И, она вкусные. И пахнет тоже. Видимо, за май у меня все то, что вкусно пахнет. Да. Нет, реально, все вещи, которые я показала, вкусно пахнут. О, блин. Вот, блин. Понятно все. Следующие остальные две вещи, они тоже вкусно пахнут. У них есть запах, но они... Одна вкусно пахнет, другая просто пахнет. Да, запах. В общем... Это, взор, взор, это спрей. Спрей для волос. Он придает аб, айбу, а, аб, аб, альбом. Альбом. Придает альбом. Объем вашим волосам. Вашим волосам. Такая скрытая реклама, в общем, да. Короче, до волосы выбор оквыбризгаите его. Он, кстати, пахнет у меня до конца экстрактных фруктов. Ням-ням. И потом сушите волосы, и они как становятся объемными и вкусно пахнут. Потому что я видела видео, где девочка, ей было 9 лет что ли, она набрызгала волосы, свои волосы, духами. Типа, чтобы они вкусно пахли. Что? Нет. Кстати, многие так делают, прыжкают волосы духами. Зачем? Или как в рекламах, то есть шампунь не пахнет, а вы хотели делать так, типа, вкусные волосы. Что за бред, а? Вот это вообще хорошо, от джамту... Главное, что это для всех типов волос вообще. Я пробовала его на своей маме. Ну, конечно. Да, так что он хороший, вкусно пахнет. У меня еще много его осталось. где вот тут. вот тут. Да. Я его немного им пользовалась в мае. Майя... Ну, поскольку, не знаю, иногда забывала, иногда вообще он был не дома. И последняя вещь на сегодня. Погоди секунду. Надо поторопиться, Уже снимаем 10 минут. 9 покупок. Полтов немного. Это Эллин Косметикс. Это очищающий мицеллярный раствор. Он реально хорошо смывает весь тип. Макияж всех типов он смывает корректоры, он с ним смывает, как бы удаляет блески, тушь, всякие там помады, гигиенические помады, удаляет все, даже лак. Лак с кожи вообще стирается. Я его вот часто применяю просто как <звы> воду, воду, когда мыли руки, то есть я как бы наливаю, и вообще руки, и вообще они, вообще круто. Да? Не, он, э, как обычная вода, только видно, что она такая не совсем обычная, то есть как, э, как тональник, в смысле тональник. Пфф, ну этот, ай ладно, пофиг. Он пахнет как, сцитет, как этот, как этот, э, как водорода, да? то есть как лекарство вообще. Но он реально хорошо удаляет весь макияж и вообще безболезненцы безболезненно, и он вообще крутой, то есть, да. Ах. Ну, вроде бы все на сегодня, на сегодня на этом выпуске заканчиваем. Все были сегодня мои покупки, большинство было от Евроше, и главное, что все хорошо пахло, то, что я сегодня вам показала, так что покупайте. Не знаю, смотрите, мне так понравилось, можете купить, не знаю, например, блеск можете купить 0,1, 0,2 разницы. Вам, кстати, вкусно пахнет. И все. Вроде бы на сегодня, да. Я еще сниму видео, наверное, покупки за май сегодня а из одежды, из аксессуаров, из такого более носительного. И сегодня будет, в принципе, еще много видео, поскольку я завтра уезжаю, и я хотела бы наснимать всякого-всякого. Так что до новых встреч. Еще с вами увидимся. Не прощаемся. Пока.